А посмотрите, посмотрите, какая у нас красота. Ой. Да, многие скажут, водители, это хорошо сидеть дома и в окно смотреть, а вот ездить по такой погоде, а вот гулять по такой погоде, это же просто здорово. Ой, класс. Мы недавно с сестрой разговаривали, что у них был снег, и прям, ну вот она заметила на рукавичку, садились именно снежинки. Какие они красивые, вы знаете, как в детстве. Сейчас редко такое увидишь. Вот. То сейчас, наверное, как раз вот это вот снежинки летят. Ой. Интересно, интересно. Небо затянуто все. Сосулечки маленькие висят. И на градуснике -1 или 2. Вот так вот. Вот такая красота у нас. Зима, зима. Самая настоящая. Смотрите, даже здание как плохо видно, да? Так сыпет. Хотела все-таки посмотреть, что же это летит. Снежинки или это крупа, как обычно. А ну, давайте глянем. Увидим. Сверху опущу, чтобы она не дергалась. Не. Такие не снежинки. Какая-то непонятная крупа. Машины вот такие заметенные. Смотрите, деревья практически не видно. Вот это снег нападает, если он пройдет так целый день. Прошло ровно 15 минут после последнего снятого видео. И смотрите, уже дорога как засыпана. Вот это да. Детям раздолье, хоть накатаются на горке. Очень-очень красиво. Сразу так светло стало, чисто. Вот этой грязи под ногами нет. Вау! Хочу на улицу. Бесподобно. Дороги даже не видно, да? Только где машины ездили. Такие крупные хлопья летят. Не знаю, видно, не видно. Наверное, не очень видно на темном. И наконец-то я могу с вами поздороваться. Всем добрый субботний день. Да, сегодня 22 января. Представляете, вот вроде бы недавно были фейерверки. Вау! Недавно были фейерверки. Ели оливье. Ой, в меня попал. Ели оливье. Шубу. Да, мучились. Спасали потом неделю. Вот. И смотришь, а уже 22 января. То есть месяца уже практически нету. 22 года. Ой, сегодня такая дата интересная, да? 22.01.22. Солнце слышишь? Нападало снега у нас. 22 февраля будет уникально. 22.02. 22. Да, красивая цифра, конечно, будет. А 20 будет вообще 20.02. 20.22. Ой, капец. И так каждый месяц.
А в марте будет тоже. Ну, а март, это же уже весна, ура! То есть осталось, в принципе, ползимы. Ползимы уже позади. Осталась половинка. Ой, хорошо дышать свежим воздухом на улице. Да, я любовалась этой красотой с балкона и вам показывала. Ну, а теперь я это лицезрею воочию. И эти снежинки на меня падают. Ой, машину гудят. Красиво, да? Чисто. Мы, как всегда, в Ашанчике нашем любимом. Это Игорь мне уже сделал кофе. Смотрите, какой интересный островок. Вот, с этой стороны стаканчики. Размеры какие хочешь. Ну, какой бы ты хотел выпить кофе. Смотрите, как оно делается. Нажал то, что ты хочешь. Провел карточкой. И наливается. Ты себе латте заказал? Эльку? Да. Угу. Ну, а дальше, смотрите, у нас есть перчатки. Супер с той стороны. Сейчас. С этой стороны у нас есть крышечки под любую чашечку. А кто мне запретит? Конечно. Вот. И с этой стороны тоже есть крышечки, салфеточки и все, что трубочки и сахар. Это такой островок самообслуживания, да? Вон напитки какие ты хочешь. Вот такие цены. Растем. Наверное. Поехали дальше. Так. И папа, полетели. Это для мусора. Приятного. Приятного. Мы в Варусе едем. Я через Таблетка.ру заказала витамины. Аевит называется. Вот, сейчас идем выкупать. Мы в Варусе. Так, сейчас идем. Вот. Вот такие капсулы. Тут витамины А, Е и В. Я же тебе говорю, у меня очень сыпется волос, поэтому Желатин, глицерин. хочу укрепить. Так желатином, глицерином. Нет. Вот, прямо в магазине можно сделать себе вакцинацию. Я не знаю, как по поводу антисанитарии. Я считаю, что где-то должны специальные быть лаборатории для этого, но никак не магазины. Вот, Мы ехали, вот так. и наконец-то Тихо мы и спокойно, приехали. как сегодняшний снег, да? Прошел наш день, Вот. и мы вернулись домой счастливые, спокойные, с покупками. И что, двойная коза, само собой здоровья, всем здоровья, еще раз здоровья.